Опытный заволонтер Светлана шла по улице, когда заметила, что за ней бежит тощий котенок. Люди либо брезгливо отмахивались от голодной бедняжки, либо равнодушно проходили мимо. На попечении у Светланы уже было множество кошек, но она никак не могла бросить котенка в полном одиночестве на улице. К тому же он чихал и выглядел неважно. Было опасно брать его в квартиру, где жили другие животные, но Светлана все же решилась на этот шаг. Котенок оказался девочкой, которой дали кличку Горошинка из-за пятнышек на ее шубке. Новая подопечная Светланы безостановочно чихала, и девушка принялась лечить малютку. Информацию о ней волонтер разместила в группе помощи самарским животным участия в социальной сети. Горошинка пошла на поправку. Ей было около 4 месяцев, и, как все котята в этом возрасте, она была очень активной и любопытной. Горошинка быстро завоевала симпатии других мурлыкающих жителей квартиры. Именно она подбивала их на игры и догонялки, хотя порой котенок-энерджайзер тоже была не прочь сладко подремать. Шло время, Горошинка росла, а хозяев для нее никак не находилось. Ей уже исполнилось 8 месяцев, и из непоседливого котенка она превратилась в шикарную кошку с янтарными глазами. Как не заметить такую красавицу? Вскоре для Горошинки все же нашлись достойные хозяева. Светлана отвезла кошечку в поселок Крутые Ключи, где она стала почетной жительницей частного дома. Расскажите, а есть ли у вас домашние животные? Может, и у них есть какие-то интересные детали в окрасе или форме ушей?